Про те, як вміють воювати сучасні козаки у нашій наступній рубриці. У рідному селищі Краснопілля на Дніпропетровщині за мирного часу він був просто хлопцем Женею. Займався вантажними перевезеннями, як і всі українці, жив власним життям і про щось там мріяв. Але прийшла війна, і Женя пішов добровольцем на фронт, бо знав, батьківщина потребує його захисту. Рідні сприйняли з повагою. Кохана дівчина обіцяла чекати, а друзі, а ось друзі не зрозуміли цього вчинку. Я только сейчас понял на самом деле, что такое друзья, это не те люди, которые там вот своим ртом могут что-то говорить, и, ну просто красивые слова произнести. а ребята, которые действительно... Не скажуть, а допоможуть, зроблять просто мовча військовій справі. Жені довелося навчатися вже під кулями супротивника. Та й не Женя тепер він вже був за давнім козацьким звичаєм. Всім новоприбулим воякам на фронті дається прізвисько залежно від його зовнішнього вигляду. Вмінь чи вчинків Женя став пандою. Тепер це його позивний. Нет такой, знаешь, вот стандартной процедуры, что вот, надо сделать то-то, то-то, чтобы у тебя появился позывной. В принципе, большинство позывных, которые ребята носят с собой, да, как второе имя, это ну, оно из жизни берется. Причем ты не сам себе его выдумываешь, придумываешь или где-то вычитываешь. А, ну, как бы со стороны, да, там, либо с виду как-то, либо по поведению какому-то, либо там вот именно черта характера какая-то. Либо просто какой-то случай даже вот, интересный. Он как э, дружбан нас есть, Сашка Скорпионом его назвали. Я однажды просто ночью встал, а он так ноги, он, он спал на животе и ноги задрал как-то вверх, Как жало скорпиона получил, Ну, скорпионом назвали. Війна змінює будь-яку людину. Чоловіку ж дає розуміння свого призначення. коли є що і кого Война как бы своєбразный питер. как бы это правильно сказать, она отделяет дерьмо от, от живых людей нормальных, которым ты можешь доверять. То, что было до моего подразделения, я это даже стараюсь не вспоминать. Я привез сюда с собой флаг, который мне бабушка дала. Бабушка у меня уже старенькая, но люблю ее очень, она меня воспитала. Она мне дала свой флаг. У меня бабушка вообще, ну, в вторую мировую прошла, она тогда еще ребенком была, блокаду Ленинграда. И очень тоже сейчас сильно переживают, вот как сейчас даже, вот, можно так сказать, как. Ну, в общем, моя бабушка никогда не думала о то, том, что ее немцы будут защищать от русских. И она мне дала свой флаг. У нее есть свой флаг. Украина очень красивая, хороший, я его там всегда храню с собой. Я ей пообещал, что свожу его в Донецк, в Луганск, в Крым. Повезет во Владивосток, еще повезет. Знакомым всем своим, всей семье своей. Жив, здоров, все отлично, все хорошо. Пусть не переживают, в принципе. Почему не переживают? Ребята здесь хорошие, мы уже так более-менее притерлись друг к другу, друг за другом смотрим, друг за другом переживаем. Поэтому, ну, с нами все нормально, все хорошо. Любимая своя. Люблю я тебя, Анька. Она меня ждет, она меня любит. Панда йде на військове чергування. Українці десь там у своїх теплих оселях лягають спати, і всі разом вони мріють, що завтра в Україні настане мир і порозуміння під українським прапором.